О многоженстве. Шейх Мухаммад Абдуль-Вахид Аль-Асхари Аль-Ханбали. Я разделю тему поста на 10 пунктов, каждый из которых будет охватывать важный пункт, а тот, кто ограничится только некоторыми пунктами, тот не поймет, что я имел в виду своей публикацией. Во-первых, многоженство, если рассматривать этот как один из процессов мироздания, есть необходимость, потому что Аллах Всевышний по мудрости своей предопределил, что одним из признаков часа будет уменьшение численности мужчин и увеличение численности женщин. Так что на 50 женщин будет приходиться один мужчина, как об этом сказано в Сахихе Аль-Бухари. И этот аспект наблюдается и в жизни, и в статистике рождаемости. И это соотношение по умолчанию, не говоря уже о том, что соотношение мужчин и женщин изменилось после этого ввиду смерти мужчин на войнах. И если мы к этой численности прибавим численность разведенных и вдов, то однозначно, если один мужчина ограничится лишь одной женщиной, то множество женщин останется незамужними. Во-вторых, сам факт того, что многоженство узаконено, имеет все те же стороны, что и другие узаконенные шариатом аспекты. У многоженства есть свои правила и условия, а не так, что шариат дозволен мужчине многоженство, когда он хочет. И также, ввиду того, что этот аспект имеет связь с правами первой его супруги и той, что прибавится к ней, а посему непременно здесь есть ограничивающие критерии, которые нелегки. В-третьих, многоженство не является собой основу в разделе бракосочетания, и это и есть более предпочтительная точка зрения, которой придерживается большинство ученых, в отличие от того, что распространено среди многих наших современников. И некие мужчины поддерживают эту вторую точку зрения, о том, что многоженство – это основа, исходя из своих желаний на этот счет. Однако прямые слова и точки зрения большинства ученых в пояснении этого пункта говорят не в их пользу. Но это не место детализации данного пункта, а просто важное указание. В-четвертых, решение шариата по поводу многоженства отличается в зависимости от положения людей. Так, для кого-то это бывает обязательным, как, например, если он совершит то, что Аллах запретил, не прибегнет он к многоженству, и если только это может решить его проблему. А для кого-то из мужчин это будет запретным, в случае, когда ему будет известно, или же он будет больше склоняться к тому, что он не будет справедлив и не будет исполнять возложенные на него супружеские права. И многоженство может быть и желательным, и нежелательным, и дозволенным тоже. А раз так, то решение шариата насчет многоженства не является глобальным для всех ситуаций, а напротив, есть детализации в зависимости от ситуации человека. Так что одной из форм милости Аллаха к женщине было утверждение законности многоженства, и это поймет лишь та женщина, которая испытала на себе потерю мужа, вместе с наличием сильной нужды в том, кто возьмет на себя ее вопросы или вопросы ее детей, или всех их вместе. Плюс к этому среди женщин есть и те, чьи вопросы может решить многоженец. А если бы это был женатый на одной женщине мужчина, то это бы навредило ей, и это очевидно тому, кто знаком с действительностью. И это также и одна из форм милости Аллаха к мужчинам, потому что среди мужчин есть те, кому недостаточно, физически ли, или же с точки зрения некой смысловой составляющей одной женщины, или же с одной женщиной он несчастлив, и при этом и разводиться с ней не хочет. И если взглянуть на ситуацию христиан, проживающих в Египте, то откроется их трагедия в этой сфере, а также и жители Запада, представители которых женятся на одной женщине, а затем вступают в запретные отношения с множеством других. Заинтересованность мужчины в более чем одной женщине не есть что-то порицаемое для мужчины, и этот аспект не ограничивается мусульманами или же религиозными. Различно лишь в том, как эта заинтересованность реализуется, дозволенным ли путем или же запретным. Да, среди мужчин есть и те, кто ограничивается одной, и ему ее достаточно. Однако речь не о каждом представителе, а об их совокупности, и в этом случае имеется тот аспект, который я упомянул. И ведь имам Ахмад ибн Ханбаль
масхаб которого заключается в том, что нет желательности в многоженстве, изначально, когда ему задавали вопрос «Что ты скажешь о женитьбе в это наше время, 3 век по хиджре?», то он ответил: «В такие времена мужчине следует жениться. Ох, если бы мужчина, который сегодня женится на 2, спасся от проблем. Никто из вас не в безопасности от того, что он бросит взгляд на постороннюю женщину, и это приведет в негодность его дела». Вопрошающий сказал: «А что же ему делать? На что он будет их кормить?» Имам Ахмад ответил: «Ты что ли даешь ему дел? Их удел на Аллахе могучем и величественном». Конец цитаты. А что бы он сказал, увидев он смуты нашего времени? В-пятых, большинство ученых считает, что желательным будет, дабы мужчина ограничился одной женой, если у него нет необходимости в многоженстве. И эта точка зрения при этом не гласит, что без необходимости многоженство будет запрещенным. Речь лишь о том, что будет в ситуации более предпочтительным, будь внимателен. В-шестых, многоженство дозволено с точки зрения шариата, даже если у первой супруги нет каких-то дефектов в нраве или внешнем облике, или в чем-то, что связано с возможностью иметь детей и прочим. И попытка установить такие критерии для многоженства – противоречие шариату. Запрет того, что Аллах разрешил, сужение того, в чем есть свобода, а Аллах мудрейший, сведущий, милостивый к своим рабам и знающий о том, что для них полезно. В-седьмых, критерий, который шариат установил относительно дозволенности многоженства – справедливость. И это не есть нечто невозможное. Однако это сложно, и большинство мужчин, даже те, что изучают шариатские науки, невежественны о детализациях на этот счет. К сожалению, при том, что изучить это является индивидуальной обязанностью – фард айн – для желающего стать многоженцем. Затем многоженство на практике требует наличия возможностей – материальных, умственных, психологических, которые большинству мужчин недоступны. В-восьмых, большинство тех, кого я видел и слышал о них, что они многоженцы, а у меня в этом деле очень много информации с давних пор и немалый опыт, не были пригодны для многоженства, и это состояние большинства мужчин. И такие ошибочные действия с их стороны вместе с информационной войной привели к тому, что информация о многоженстве общей массе людей подается в искаженном виде, и они в каком-то плане имеют оправдание. И если ты немного разузнаешь состояние тех, кто практикует многоженство, то увидишь, что их большинство несчастливо, и это чаще всего является следствием неверного понимания этого вопроса и неверно практического применения его. А сама же бытность многоженства законным, в отрыве от этого, целиком и полностью является мудростью и милостью Аллаха. В-девятых, большое количество разговоров мужчин о многоженстве, особенно перед своей супругой, а также угрозы многоженством супруги, недалекость, глупость не имеет отношения к достоинству. И некоторые мужчины этим занимаются с того момента, как заключат брак, а некоторые говорят об этом в день сватовства или до сватовства, в день, когда они смотрят в дозволенной шариатом форме на девушку, которой собирается посвататься. И это уже не говоря о том, что большинство тех, кто говорит об этом и делает это помногу, скрывает свою слабость и немощность, и вслед за их разговорами не следуют дела. Так что такой бедолага получает в итоге лишь головную боль. А ведь правило, которое действует как в фикхе, так и в повседневной жизни, гласит: тот, кто пользуется чем-то, тот и несет на себе груз убытков, вреда, связанного с этим объектом пользования. В-десятых, то, что женщина не желает, чтобы ее муж женился еще на ком-то сверх нее, никак не является чем-то, за что следует упрекать женщину, и не является пороком для этой женщины с религиозной стороны. Напротив, если она согласна с этим и довольна этим, то это нестандартная для естества женщин ситуация, и это духовный уровень борьбы со своими пороками, который большинству женщин непосилен. И если она не согласится с этим, то ее за это нельзя порицать. Более того, она имеет право, согласно достоверной точке зрения факыхов, поставить условием во время заключения брака о том, что если муж женится на другой сверх нее, то она получает развод.
И есть разница между тем, когда человеку неприятен сам факт того, что Аллах это узаконил, и между тем, что женщина не хочет, чтобы муж женился сверх нее на ком-то еще. И путаница между первым и вторым – одна из форм глупости некоторых мужей и тех, кто идет на поводу своих желаний. Ведь Аллах Всевышний сказал относительно джихада, который и есть причина величия ислама: «Вам предписано сражаться, хотя это вам неприятно. Быть может, вам неприятно то, что является благом для вас, и быть может, вы любите то, что является злом для вас. Аллах знает, а вы не знаете». Сура Аль-Бакара, аят 216. Заключение. Искренний благой совет в общей форме мужчинам. Те из вас, у кого нет сильной нужды в многоженстве, да ограничатся одной женой, даже если это сопровождается какими-то сложностями. Особенно если это нуждающийся или изучающий шариатские науки, и любой, кто испытывает очень сильную умственную нагрузку, или же у кого много занимающих его дел. И тот, кто знает, что он будет отдавать предпочтение разуму над эмоциями, или же будет тяжело негативно реагировать на различные ситуации. Да, иногда от этой основы ограничения одной женой можно отойти, как мы ранее привели этому пример в 4 пункте. Так что иногда многоженство становится обязательным. И Аллах Всевышний знающий, и Он тот, кто дает успех в совершении того, чем Он доволен. Шейх Мухаммад Абдуль-Вахид Аль-Асхари, Аль-Ханбали, да хранит его Аллах. فبأي آلاء ربكما تكذبان